Я пришел к тебе с голой душой и стареющим сердцем. Посмотри на меня, даже если не хочешь принять, даже если считаешь меня бессердечнейшим немцем. Это все заслужил, и могу на себя лишь пенять. Я пришел к тебе, сильно устав от всех пройденных тропок. Не закрой перед путником двери, дай мне на ночь приют. От моих оправданий нет, знаю, ни капельки проку. И смешно будет, в общем, сказать: вот, родная, я тут. У меня поседели виски, углубились морщины, у тебя изменился наряд, помудрели глаза. По прошествии лет ты сама осознала причины, но твой взгляд явно ждет, чтобы я еще что-то сказал. Я хотел доказать, покорить, и тогда мне казалось, что любовь лишь помеха, лишь слабость, а я всех сильней. Лет так много прошло, у меня ничего не осталось, ничего, кроме жизни, что сплошь состоит из потерь. Я пришел к тебе, старый дурак, осознавший, как жалок, ослепленный гордыней и страхом. Я был молодой. Я наказан за то, что отверг самый ценный подарок — счастье жизни, прожитой без всяких сомнений с тобой.